Игрушка с кровоподтеками. Маг номинации распахивает алый плащ. Где ты, бледный врач, чтобы вывести нас из этих ситуаций? Ночи шкура черная раскинулась внизу. Тесно спят небритые старлеи. Легкий ветерок, гнилые портупеи, карты жизни с линии у рта. Ходят по центральной, генеральной, маленькие клопы. Легкий ветер с той стороны зеркальной, даже не гробы. Душные мешки, как для картошки. Голубь с клювом спицы. Где ты, маг? Улыбаешься с той стороны настоящей. Что ж ты так? Оставляйте свои шубы в душной и узкой нашей прихожей. Оставляйте, пауки, свои деньги в наших карманах. Оставляйте свои страхи у ваших партнеров под кожей, а все свои мысли отдайте бродячей собаке. Охраняют науку, искусство, добрые люди с деньгами. Охраняют город, грузовики с червями, и черви спят дома, завернутые в одеяло. И у каждого в изголовье реальная или травматика, но я не уверена, нужно ли все это охранять. Живущий в консервной банке, видимо, не заметит, как льют на него кровь, томат, раскаленное масло, черные дробкие пули бьют горошек, перец, рации вторят. Идет превращение железа в нефть, плоть, сало, музыку злого вокзала. Защищайте науку, искусство, клетчатыми сумками, челноками. А впрочем, они давно сами знают, что делать. Вот дедушка с внуком в переходе мыльные пузыри пускают. Вот кто-то делает розочку внутри пузыря. Вот кто-то майку снимает внутри пузыря. Где буду я, когда все замирает внутри моего пузыря? Радуга над вокзалом, излучение злых над спящими. Бессмысленное перемещение по стране, спишь обутый, подложив пластиковую бутылку под голову, отек шеи государственного переворота, бешеный смех полицейских у игровых автоматов. Живое пиво, живые дети говорят, оставляйте все нам. Конец. Паунт расстегивает клетчатую сумку и умирает. Разъясняющая все кровь животных. Политика. Животные в хижине решают, как быть. Ветерок в волосах смуглых животных. Утробные крики белых слонов. Двигаясь внутри экономических систем, сбрасывая кожу, роняя шерсть. Критика чистого разума рассечена когтем. Половые акты в лагуне, темная жидкость, схлипы. Смерть на острие памяти. Старый вожак в утепленном гробу перенесен через сибирскую степь. На синих фуфайках фрагментарные следы охоты. Яростное цветение фонем, чувственные раны на теплом мясе в глухом сознании овода. В холодные зимы мы собирались сами, звонили из хижины отсутствующим друзьям, создали лес советов, гаремы режимов, и только один вышел жить. Этика. Хотят есть, свершаясь в мертвенных знаках.